Хочу поделиться с вами идеей, как удалить скрипучих полов деревянных, пятиэтажных, там, девятиэтажных домов бывает. Что мы сделали? Мы, во-первых, нашли, где установить лунку. Сверлом Фоснером вырезали вот такую вот лунку именно в том месте, где проходит влага. То и видно гвоздями прибиты доски к влаге. Вот. Затем просверлили сверлом все деревянное основание, уперлись в бетон. Далее перфоратором мы пробили длину, 110 буром пробили дыру в полу и устанавливаем анкер. Устанавливаем анкер. Вот он установился, доски сбрякали. И затем головкой начинаем затягивать. И слышим, как скрипит, как затягивается. То есть притягивается и доска, притягивается и влага к полу. Вот как-то так. Прокручивается через 50 в каждую влагу. Ну, вот на расстояние 3 метра я установил 5 анкерных болтов. У меня получилось расстояние между ними 50 и в ширину между ними расстояние 60. Далее потом каждая доска прокручивается саморезами. Вот по типу, как здесь успел прокрутить. И пол перестает, в принципе, скрипеть. Можно ходить, скрипа уже никакого нет.